Мы из города Химки, Союз пенсионеров. Мы пришли на это шествие для того, чтобы поддержать. Мы за мир в Донбассе. Да, мы за мир в Донбассе. И чтобы фашист не прошел. Да, ура! Вот. Здравствуйте. Сегодня был на таком очень интересном мероприятии антимайдан, посвященный митинг годовщине Майдана в Украине. Непонятно совершенно, зачем это было сделано. Чужая страна, какие-то революции, какие-то жертвы начинают делать из этого здесь шумиху. Ну, в само шествие я не пошел. Знаете, есть такое слово, как клоака. Вот, оно применимо к птицам. Вот. Ну, что-то типа похожее, не хотел как бы туда влезать, поэтому объехал этот все шествие, в шествие не попал. Объехал, вышел на площадь Революции, это самый центр Москвы. Вот, и постоял, посмотрел, как, что, где, какой народ. Попытался все вот это вот оценить своими глазами, да, со своей точки зрения. Никогда не был на подобных мероприятиях, то есть у меня как бы мероприятия свои, это Первомай, это русские марши. Вот. А здесь как бы все посвящено, хоть и родственным, но тем не менее в новейшей истории чужому государству. Вот. Ну, что могу сказать? Народу пришло туда много. Сейчас вот посмотрел по Яндексу, отписывают якобы сами организаторы, то, что от 40 до 50 тысяч людей. Там со сцены сказали то, что нас 100 тысяч. По составу людей, кто там был. Вот, постоял и посмотрел. Наверное, процентов 30 людей туда пришли добровольно. Это все вот обвязаны вот этими вот непонятными ленточками, вот, которые георгиевские ленточки не имеют никакого отношения совершенно. Но тем не менее почему-то называется именно так. Вот, засрали своей вот это вот сумасшествием мозга вообще всю идею, которая изначально туда вкладывалась, в эти ленточки. Если вы так серьезно к этому относитесь, если это для вас крайне существенно, то вы должны быть предельно аккуратны и серьезны, в том числе и в символике. А ведь что бы могло произойти? Ну вот, предположим, там 43-й год, и какой-нибудь власовец получает хорошее минно-взрывное ранение головы и впадает в кому. И приходит в себя из комы там, году в 2012-13, выглядывает в окно, я вас уверяю, он будет в абсолютной уверенности, что победила Власовская армия. Во-первых, бело-синий-красный флаг, под которым шла русская добровольческая армия Власова, которая жгла советские танки, утюжила советские деревни, вешала советских бойцов-воинов. Затем так называемая георгиевская ленточка, которая была неизвестна в советской армии, потому что Орден Славы был учрежден только в 1943 году, особой популярностью, даже известностью на фронте не пользовался. Но у награды должен быть как бы некий такой исторический путь, чтобы она стала популярной и известной. И как раз наоборот, вот генерал Шкуро, генерал Власов, многие высшие чины СС поддерживали культ георгиевской ленты. Это была лента и власовцев, и высших эсэсовских чинов. И сейчас мы видим это удивительное сочетание бело-сине-красного власовского флага и колорадской ленточки. Большинство людей, которые там присутствовали, те, кто туда пришли по разнарядке, которых туда свезли. Не могу сказать, что их туда свозили насильно, но знаю точно, что их туда свозили по разнарядке. Есть знакомые, которых туда послали. То есть с вышестоящих организаций
пришла такая вот телефонный звоночек, телефонограммка, письмецо. Мы рекомендуем вам посетить данное мероприятие. Вот. И предоставьте нам, пожалуйста, отчет, сколько людей вы предоставили на это мероприятие. Кто сейчас, по вашему мнению, угрожает России? Почему решили вот сегодня выйти на улицу? Меня заставили. Почему? Кто заставил? Он. Почему вы заставили человека сегодня принять участие в этой акции? Потому что не хотел идти сюда один. Понятно. Но вы активист молодой гвардии? Нет. Нам просто флаги дали. А почему решили сюда прийти? Как вообще узнали об этой акции? От него. В деканате приказали. Что? В деканате приказали. А из какого института вы, если не секрет? МГАФТ. Московская государственная академия водного транспорта. Что вам сказали в деканате и в каких тонах была эта беседа? Добровольно приказном. Приказ ректора. Нужно 5 человек от группы. Ну вот, набрали, пришли. Настроение людей, которые там были. Знаете как? Ну вот я попытался посмотреть это с глазами националиста и глазами язычника. Полная апатия. Вот. У людей полнейшая апатия. Им совершенно насрать, что они идут, куда они идут, что они несут. Вот у большинства людей совершенно ровно вот этот вот информационный вот этот вот фон у них эмоциональный. Им совершенно плевать. Никто не идет, ничего не заряжает. Никто не идет, ничего не кричит. Тихо, спокойно. Хотя, в принципе, митинг посвящен «Не забудем, не простим», там туда-сюда, нет Майдана в России, вот, Путин наш президент, сплотимся вокруг Путина. Вообще тишина. То есть вот, всплески где-то маленькие были какие-то, да, вот эмоциональные. Их было настолько мало, что, в принципе, вот с этим белым мясом можно делать все, что угодно. Никакой реакции. Мы категорически против того, что творится сейчас на Украине. Мы не хотим и никогда не допустим, чтобы это повторилось здесь, у нас, на нашей родной земле. Мы сами не из столицы, мы представляем регион, Псковскую область. Миллионы людей были обмануты. Вот все те, кто вышел на Майдан Незалежности, я уверен, что они не увидели за прошедший год никаких изменений к лучшему. И просто это разочарование и распад страны. Оцепление было. Милиция была, ОМОН был, военные части в малых количествах присутствовали, и было всего крайне мало. То есть по сравнению с того, что нагоняют на русский марш, сколько нагоняют вот людей в серых мундирах, и сколько их присутствовало здесь, ну просто смешно. Хотя, казалось бы, центр города, мало ли что. При желании можно было попасть за ограждение, хотя достаточно там стояли мальчики без погон, даже без соплей, но можно было попасть за ограждение, то есть без прохода металлических рамок. Порадовали очень колонны, которые шли, я как бы не снимал кусочки видео, повыхватывал лица вот этих вот людей, повыхватывал то, что там было записано на этих на плакатиках. В общем, русских лиц там очень много, да. Все как бы за русский мир, все как бы не хотят фашизма. Вот. Причем здесь фашизм, опять непонятно. Все было организовано крайне четко. Трудно даже представить, сколько туда вбухано денег. Стояли хорошие усилители звука, стояли хорошие камеры, которые все на дистанционную такую штативники снимали это все. Вот, то есть сколько там бабосов впилили, распилили, чтобы я так жил, прям честное слово. Вроде как бы была какая-то пресс-конференция до вот этого марша за несколько дней. И там людям задавали вопрос, типа, откуда бабосы на такие мероприятия? Вот, как я понял из того, что я прочитал по интернету, никто вразумительного ответа не дал, откуда деньги. Но мы живем, собственно, в стране диких контрастов, тройных, четверных стандартов. Вот. Рядом с Кремлем
такие вот мероприятия. Понятно, кто это все разрешает, кто это все спонсирует. Денег у России хватает, чтобы и наши люди были как бы обеспечены и, в принципе, верили в то, что у нас впереди только лучше и лучше. И другие, которые в нас также верят. Крым к нам присоединился, Донбасс к нам хочет присоединиться, но ему не пускают, не дают, его расстреливают за то, что он это хочет. Призывали со сцены непонятные какие-то рокеры сплачиваться, значит, вокруг Путина, не допускать Майдана в России. Ну вот, я стоял, вот это слушал, и не очень вот возник вопрос такой, почему здесь Майдан? Вот в Украине какой-то там Майдан. Вот мне это слово, я даже не знаю, что оно значит. Оно уже в зубах уже навязано. Причем здесь Майдан и Россия. Вот, или Российская Федерация. Вот если у нас что-то и будет подобное, то это будет явно не Майдан. Это будет называться как-то по-другому. Пример из истории может быть какой-то погром. Или какой-нибудь, может быть, переворот. Или революция. И вот люди, которые стояли на сцене, была какая-то сумасшедшая женщина, которая чем-то похожа на какую-то певицу, которая, значит, вот все кричала, там нет тому, нет всему, значит, сильная Россия. И, значит, клеймили они там всяких либерастов, всяких навалистов, Навальных, всех подряд. Вот, якобы они хотят развалить Россию. Простите, а кто сейчас у власти? А кто сейчас Россию разваливает? Навальный со всякими либералами, которые когда-то были у кормушки, а потом отвалились от нее. Или современная власть делает все, чтобы развалить современную Российскую Федерацию? Почему все люди вот так вот сокращаются на вот этот вот Майдан, который был на Украине? Может быть, они просто боятся, что они тоже кормушку потеряют? Ну, я считаю, что в России действительно есть угроза революции, но лично меня ничего не подталкивает. Я буду стараться, чтобы революции такой не случилось, потому что я считаю, что любая революция несет только разруху, то есть система рушится, и получается, что нужно все заново строить. Сейчас мне кажется, что в Украине именно так получилось, и я как бы не хотел, чтобы в России получилось так, чтобы прошел Майдан такой же. Поэтому я пришел сюда, я против Майдана, и я не поддерживаю политику Навального. И они вот призывали, значит, как хорошо, значит, что мы, значит, вернули Крым в историческое, значит, лоно матушки России. Значит, там был то же самое, что вот Майдан в Киеве, да, там кровь и все остальное. Может быть, потому что жулика Егора Януковича выкинули с помощью этого Майдана, и народ стал неподконтрольным. Здесь так сокращаются за счет Майдана. Клеймят их фашистами, бандеровцами, нацистами. А какая-то тетушка там говорила про детей, которые так или иначе погибли. Одновременно с ее звуком голоса на большие мониторы транслируется, значит, хроника Второй мировой войны, там еще какие-то такие вот вещи. То есть ассоциативный ряд, понятно, что связывают очень хорошо тогда. Ну, простите, а почему Вторая мировая война? Давайте вспомним Наполеона. Вот. Давайте вспомним Атилу, Чингисхана. Давайте их всех вспомним. Объявим войну Франции, запретим французский язык. Пойдем, значит, санкциями на Монголию. Насрать, что у них нет ничего. Но мы все равно монголов, значит, затопчем. У них же там вроде Чингисхан скакал, да, там, на своих маленьких пони. Вот. Вспомним с татарами самое-самое начало отношений. Вот. Давайте так это все вспомним. То есть, при чем здесь Вторая мировая? Не очень понял. Программа была составлена четко. И вот самое интересное, то, что, значит, вот это идут колонны. Я стою в зацеплении, значит, что-то снимаю, что-то просто смотрю. Идут, значит, делегация Чечни, делегация
от Дагестана, делегации там от бурятов или еще от каких-то, ну вот малая северная народность там шли в таких вот национальных шапочках, пожилые люди, красиво так одеты национально. Вот, ну, как-то вот мне сомнение как-то вот у меня в голове возникает, что вот эти вот коренные народы с севера приехали сюда специально, добровольно, на свои деньги, чтобы час пройтись и уехать обратно. Вот, наверное, у них как бы, скорее всего, есть какие-то другие причины времяпрепровождения, более, скажем так, продуктивные. Вот. Офицеры России был какой-то союз, офицер десантников, там и какой-то тоже там этот, что-то там союз ветеранов. Вот, шли кучками, то есть там куча было всяких знамен, феерических совершенно знамен, я прям в них влюбился. Вот, к сожалению, вот надо было мне все-таки пройти за кордон и попросить, чтобы хотя бы, ну, чтобы если хоть не подарили, то хотя бы, чтобы сфотографироваться. Знамя такое: клуб любителей Путина. Я просто вот, у меня мурашки идут по спине. Вот, так хочу это знамя себе домой приколотить на потолок, да, чтобы ложиться спать и видеть это знамя. Клуб любителей Путина. Вот, ну, вот мне просто интересно, или они чаепития там какие-то устраивают, обсуждают грандиозные планы там, или великие достижения этого человека, который за более чем 10 лет превратил Россию в супердержаву, сверхдержаву, которую все хотят обидеть. Вот, и Обама хочет обидеть. И немцы хотят обидеть. Ну, как бы, ну, все хотят обидеть. Так, все по кругу проходим, да? Каждый подходит россиянин и воздает ей должное. Правильно! Не бросайте курить сразу. Поддержим нашего производителя, ребята. Вот это дерьмо вообще. Бросать, значит, совсем. Ребята, они вообще Мальбро. Это не наш производитель, так-то табачной компании. Подхожу, значит, к рамкам, когда начиналось вот это их шествие. За рамки не пошел. И, значит, мальчик в сереньком, значит, в мутюгальник. Граждане, значит, проход закрыт. Все. Время какое-то прошло, закрыли проход. Все. Я подхожу, значит, к полковнику. Говорю, а что, нельзя вообще никак пройти? Вот, опоздал буквально на минуту. Нет, значит, приказ есть приказ. Ну, я прекрасно понимаю, то, что человек стоит в форме, ему по рации сказали закрыть, он закрыл. Все. Подходит, значит, представитель такой молодой, Крым наш. И начиная, значит, вот почему вы, значит, не пускаете нас, вот они же стоят, они же никуда не идут, вы пятая колонна. Все. Вы специально это делаете. Значит, вы людей не пускаете на мое родное. Я, значит, люблю, хочу, у меня стоит, а вы меня не пускаете. Да, что мне делать? Вот, где дрочить? Непонятно. Вот. И вот, значит, пятая колонна. То есть, чуть что не так, пятая колонна. Все. Как бы приехали сегодня сказать свое «нет» этим фашистующим молодчикам, которые ведут свою пропаганду пятыми колоннами, к сожалению, по всему миру. Подходит пожилой мужчина, одет в горку, нашивка, значит, шеврон Новороссии. Я стою, смотрю, значит, на все это дело. Вот, вижу вживую международного террориста, который открыто ходит по городу Москве. Вот. И он, значит, обращается к тем милиционерам, которые там стоят. Ребят, пропустите, вот я ополченец, специально оттуда приехал, чтобы поучаствовать в шествии. Достает какую-то непонятную книжицу, там, кожицу. Вот я казак. То
есть у него специальное удостоверение международного террориста присутствует. Паноптикум. Все, то есть слов нет. В общем, как я понял, его так и не пустили. Присутствовали там вот люди, которые занимаются международным терроризмом. Но надо помнить, с кем мы имеем дело. И вот, собственно, почему я вспомнил про вот это вот ополченца. Шествие и митинг. Не забудем, не простим. Майдану 1 год. Надо вдуматься. То есть, благодаря этому Майдану вы отжали, своровали Крым, вы развалили кусочек юго-востока Украины, развязали там войну, отжали тоже какие-то кусочки. Вы должны спасибо сказать Майдану, что вот это все началось. У вас территории больше стало. И вот эти люди, которые воюют там, идут на митинг «Нет Майдана». Чем они думают вообще? Вот они, наверное, либо пьют водку, либо стреляют, либо молятся. Ну, вот скрепы духовные прям прут изо всех щелей. Вот. В общем, митинг прошел скучно, хотя организаторы постарались на 5 с плюсом. Все было четко расписано. Звучала хорошая музыка, постоянно загоралось табло, значит, в России там или в Москве не будет Майдана, там, в общем, еще какая-то фигня, то есть постоянно вдалбливалось. А вот эта биомасса, которая стояла там, реакции почти никакой не было. И не успела как бы вот эта вся гусеница подтянуться, подсосаться к сцене, тоже стало это снимать маленькие кусочки, когда люди сворачивали, значит, вот эти вот свои палочки с совершенно разным количеством знамен и уходили. То есть милиция открывала вот эти вот шезлонги свои, и люди уходили с такими вот хорошими вереницами. То есть они там еще пыхтят про Майдан, там про каких-то убитых людей, про фашизм 45-го года. А массе насрать на это все. Масса уходит. Так, где твой талон? Да мой вот. Ну понятно, где твои девушки? Да сейчас придут лучше, вот они ж мне их отдали. Давайте, девушки. Это на ситуация забрала, смотри, я встретил там знакомых людей, поздоровался с ними, спросил: ребята, а что вы тут делаете? Ну, был ответ то, что было нужно, вот, потому что вот галочка там за какую-то. Я не исключаю того, что, как я и говорил, там 30% пришли по доброй воле, которые действительно верят, то, что вот там в Украине фашисты какие-то, Майданы, там, Майдауны и прочие вот эти сумасшедшие хохлы бегают с кусками сала, значит, с этими салом забивают снегирей. Здесь написано «Спасите людей Донбасса». Ну, трагедия большая, поэтому и черные шары. Ну, основная масса, вот по мне, так это моральные проститутки. Они пришли, потому что им дали разнарядку. Ведь что получается? Все знают. Все всем недовольны. Ну, все всем недовольны. На кухне каждый первый жуткий националист. Гитлер бы, вот если бы увидел, он бы позеленел бы, обыкался бы весь. Тут такое вообще творится. Ну, каждый первый националист жутчайший. Каждый второй антисемит. Про ислам, там вот это вот черное, вот это вот все, Азию, там Кавказ, я вообще молчу. Народ любит невозможно всех подряд. Вот. И вот эти люди говорят то, что на Украине фашисты. Прекрасная логика. Вот, то есть у меня вот мозг ломается при попытке построить логические цепочки, у меня голова не выдерживает. Как это можно забыть? Как это можно простить? Будь проклят Майдан! Будь проклят этот
В общем, ребят, те, кто туда пришел по галочке, вы моральные шлюхи. Разберитесь у себя в доме сначала, что вы лезете к этим хохлам. Отстаньте от них. Мы пришли на это шествие для того, чтобы поддержать. Мы за мир в Донбассе. Да, мы за мир в Донбассе. Чтобы фашист не прошел. Да, Ура, ура.